Здравствуйте. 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 Можно к вам? Мы не одни. Вам всегда это, всегда Спасибо. это пригодится. Сыночку сейчас ребята вам туда тащат, потому что 10-литровая Она такой, тяжелая, конечно, да, я не дотяну. Большой, неудобно вам будет там наливать. Ну, такую, там, такую нам ага. привезли. Лишь бы не стреляли, Можно обжить. Любила отак, по -по стоїм, екатері, да, любила да, самого де ми уже... Світлана Рубцова, начальник управління соціального захисту населення військової цивільної адміністрації міста Авдіївка. На сьогоднішній день велике завдання перед нами це роздати бутильовану. Питну воду мешканцям міста Авдіївка, які є тяжко хворими, рухома активність яких обмежена. Спеціалісти управління беруть воду, 10-літрову цю бутиль, беруть воду і доносять за адресами проживання таких людей. Становить більше ніж 12 тисяч осіб. Сформована база заміститель начальника управління соціальної захисту населення Бокова Екатерина. Когда в городе случилась ситуация с гуманитарно напряженная ситуация, прежде всего мы приняли решение, руководство приняло решение, что необходимо сделать реестр. Вспоминали, где такие есть люди и ходили сами к ним, стучались в двери и интересовались в городе, не в городе, в чем они нуждаются. Вот таким вот образом давали заполнять анкеты. У нас были разработаны специальные анкеты. То есть либо сам человек мог прийти, либо кого-то прислать, соседи, знакомых, прислать к нам сюда на управление заполнить эту анкетку, в которой он оставил свой номер телефончика или адрес, где там он мог переехать в своей квартиры, куда-то в другую квартиру, чтобы мы знали, где найти можно людей. 1306 инвалидов наши те, которые у нас здесь зарегистрированы в городе Евдеевке, они остались все с гуманитарной помощью, они остались с питьевой водой. То есть мы продолжаем с ними работать, сотрудничать и помогать людям ну, как, по мере угу. того, какую помощь нам привозят.